Когда в помине не было земли, и неизвестно было слово «дни», до сотворения всех светил мое рожденье ты определил. Еще галактик свет не воссиял, когда по имени меня назвал. Ты благодать безмерную ко мне излил, спасенье вечное предопределив. Никто не видел и не наблюдал, как ты меня в чреве сам соткал, как мой зародыш нежно ты хранил, чтоб мудрость дивную я в мир явил. Ты путь и дни мои предначертал, когда я даже света не видал. Ты ждал, когда настанет долгожданный миг и прозвучит рождение жизни крик. За что? Я даю себе ответ, да нет, здесь ни при чем моя любовь и свет, все изволение твое и перст, что привели из вечного на крест. Все ты построил сам к душе моей мосты, открыл объятия и свои мечты, вложил дыхание святых небес, когда твой сын в душе моей воскрес. Ты видел беззакония мои, лукавство сердца и язык змеи, всю гниль мотивов, похотливость глаз, и вместо смерти и суда ты спас. На крест был отдан твой любимый сын, творец вселенной, жизни господин, страдания, смерть и кровь, любви цена. Искуплена до капли вся вина. За что? Я даю себе ответ. Здесь ни при чем моя любовь и свет, все изволение твое и перст, что привели из вечного на крест. Я недостоин благ, что ты даришь, любви, заботы, нежной теплоты, когда грешу, и совесть рвет мой мир. Твой крест всегда дает душе покой. Во мне твой дух, и я имею мощь, какую силам зла не превозмочь. В борьбе с грехом ты мой надежный друг, твоею силой рвется зла порочный круг. Однажды ты изменишь ход земли, взойдет заря, настанет новой жизни дни, исчезнет боль, страдание и зло, смотря назад, никто не скажет «повезло». Хвалу с восторгом каждый будет петь и трепетно в твои глаза смотреть. У ног святых ложа полученный венец, и это лишь начало, не конец. За что? Я даю себе ответ. Здесь ни при чем моя любовь и свет. Все изволение твое и перст, что привели из вечного на крест. Все ты построил сам к моей душе мосты, открыл объятия и свои мечты, вложил дыхание святых небес, когда твой сын в душе моей воскрес. Слава Господу!